Тут не позвонил, что поедешь. Я лыжу всегда, блядь. А не получилось в субботу. Там нету никого. Ну, да. Мы тогда приехали. Да вон, мы там. По первой дороге сворачиваем. Хорошо, там, где нас нет. Побежал. Подожди, не кидай. Посмотри, не балансир тут. Да, с полосками у тебя. А тут кто-то оторвал, да? Кто-то оторвал. Ну? Помечтай, помечтай. We'll be right back.
заливаем самогонку. Я говорю, без заварки. Что, ты идешь, нет? Куда он денется? Подводная лодка. Погреется заодно. Да ладно. А молодец, Алмаз. Он меня поддерживает. Я бы тут нихуя один бы. Спать бы лег уже. У кого так? Да? Клёв верхний, да? Кулаком. Хоть хвоста какого-то. Обратно. Ну подожди, не сразу же. Подожди маленько. Вытащи шубу эту. Окунь-то любит камень, подходит за ним, и не стоишь. Вообще пустота, нахуй. Хуя. Хуя. Она где-то скучковалась. Запор, подпор спала нахуй, стоит нахуй, да? Ну и много ебать, скажешь, травы нет. Еще нет, нет? Нет, я вообще нахуй. Рыбы хуй. Нет его здесь. Твои пальцы работают? Хотя. Я не слышу. Локоды работают? Не заметны. Не заметны? Не заметны. Главное, чтобы где-то родный.
конечно, замерз. А там мы с Алмазом все лунки просмотрели, и вообще рыбы нет. То есть не то, что не берет, а ее просто нету там. Давай посмотрим. Ну это все перекутается. На коряк тебе держать. Вот оно за корягу его вступило. На подачу присоединили. Вот эти коряги. Мутная, мутная. Нет, есть. Где он, блядь? Один там стоял. Давай посмотрим, Андрюха. Че, эту удочку сломал? Кругом коряги, блядь. А? Чёрный, блин, окунь. Окунь черный, говорю. И света мало ему.
это самые зерличные размерчики такие. Да. Вот их здесь надергать. Это все с ночевой. Надергал. Зерлиц понаставил. Утром щучку собрал, поехал домой. Такие отпускать, Олег, смотри. Не, этих-то, тех-то понятно. Послушай. Не хочет брать что-то. Давление может падать. Плавники зад. Нет, он есть, которые поднятые. Ну так-то дофига его там. Ты, блин, батарейки что ли замерзают, понять не могу. Раньше же нормально смотрели, да? Да нет, смотрится нормально, он раз-раз потухнет камера. Нет, ну когда ты купил, ты помнишь, мы на море ездили. Нормально, долго хватало, да? Ну. Ладно. Будем пробовать трясти. Укрупняемся. Thank you.
скрип, такое ощущение, как будто один и тот же садится. Да как будто один и тот же садится. Я его отпускаю, он опять это не того, я не осталось.